Как только я узнала, что у меня рак, у меня сразу покатилось вниз самочувствие. Мне еще часто врачи говорили, как вы вообще с такими данными живете? Это уже считается 4-й стадией. Сказали, скорее всего, это будет химиотерапия. Боли стали адские, жуткие. А детям я сказала сразу, у меня болезнь, от которой сложно выздороветь. Мы обсуждали мои похороны. Я не была точно готова к этому. Мне 39 лет, я живу в Екатеринбурге, у меня 3 детей, я более 5 лет в разводе, я занималась тренерством 17 лет, я была фитнес-тренером, даже когда я стала в диагнозе, я продолжала работать еще 2 года, год назад перегорела, между химиотерапией выучилась на коуча. И сейчас, можно сказать, также работаю с людьми, но уже немножко в другой сфере. Я всегда была здоровым человеком, занималась спортом и в школе, и в институте. И я очень редко болела, у меня не было никаких вредных привычек, то есть фитнес, спорт, питание плюс-минус хорошее. И случайно произошло так, что откуда ни возьмись, я заболела раком легкого. Это все началось в конце 22 года, в октябре. Я очень помню этот день, 12 октября, потому что я пошла на пробежку. Я выбежала в лес, в парк, и понимаю, что когда я бегу, что-то у меня где-то там внутри, в области груди, левой лопатки, отдельно от меня трясется. И я пешком вернулась домой и подумала, что это какая-то, возможно, межреберная невралгия. Я решила тогда пойти на массажи, ходить в баню, делать массаж теннисным шариком, мячиком, чтобы эту какую-то невралгию убрать. Но ситуация ухудшалась, боль не прекращалась. Где-то в ноябре я ощутила, что мне трудно дышать стало. И когда я делаю вдох, что-то булькает с левой стороны. Я делаю вдох, и такой звук. Я очень удивилась и испугалась. Я подумала, все, что-то у меня, наверное, там воспаление легких. Я пошла в этот же день платно на рентген. И когда врачи посмотрели на этот снимок, они как-то забегали, между собой начали шептаться. И мне стало очень страшно, что же они там такое увидели. И они меня тогда спросили, а как вы до сюда дошли, до нас? Я говорю, сама дошла после работы. Они говорят, вам срочно надо в скорую. Я говорю, ну ладно. Я пошла домой пешком, вызвала скорую, и там началась моя эпопея со скорой помощью, с предположениями врачей, потому что никто не мог понять, от чего у меня там оказывается 1,5 литра жидкости в легком. Кашля у меня не было. И один из врачей уже под утро в другой скорой мне посоветовал пойти сделать КТ и пойти к торакальному хирургу. И на следующий день платно записалась на КТ, где уже мне дали описание, в котором было слово мезотелиома под вопросом. Загуглила, увидела там, что это один из видов злокачественных опухолей. Ну и все, началось. У меня до сих пор, хотя я в таком максимальном принятии, но, видимо, я по памяти впадаю в то состояние, когда я стою с бумажкой и вижу это страшное слово. Я не была точно готова к этому. Рак легкого – это один из самых частых раков на планете. Если мы возьмем по обоим полам, и мужчинам, и женщинам, то это будет рак номер 1 в мире. Это очень частое злокачественное образование. В России на 100 тысяч человек примерно 60-70
случаев рака легкого. То есть мы имеем ежегодный прирост порядка 60 тысяч новых случаев рака легкого. Его частота начинает расти примерно от 50 лет и достигает своего максимума около 71 года. Частота для мужчин рака легкого в средней группе составляет примерно 30 случаев на 100 тысяч. Для женщин примерно 8 случаев. Разница большая. С чем это связано? С тем, что мужчины просто чаще курят, чем женщины. 95% случаев рака легкого связано с одной общеизвестной вредной привычкой. Это курение. Но у нас есть около 5-10% случаев рака легкого у категории людей, которые вообще никогда не курили, не пили, вели здоровый образ жизни. Во-первых, мутации и наследственность. Второй момент – это пассивное курение. Третий момент, который тоже доказан. Женщины, они, например, больше готовят, как правило. И если на кухне нет нормальной вытяжки, то продукты готовки, продукты горения, дымы, они оказывают тоже канцерогенное воздействие на легкие, на ткань легкого, приводя к развитию злокачественного новообразования. И четвертая категория – это радон, когда есть рядом источники радона, когда в помещении скапливается радон, и вредные производства. То есть когда есть оседание определенного субстрата в бронхах, в альвеолах, внутри легких. Рак легкого очень коварный в плане своих проявлений. О раке легкого, если не проводить диагностику, такую профилактическую, так скажем, человек узнает уже на запущенной стадии. И узнает он это следующим образом. Будет кашель с мокротой, это может быть сухой кашель, поперхивание, это может быть ощущение инородного тела, что-то такое затруднение дыхания, это одышка. И какие симптомы мы наблюдаем у Екатерины? Во-первых, она сказала, что когда она бегает, она почувствовала колебания внутри, вибрации под лопаткой. У нас есть грудная клетка. Внутри грудной клетки находятся легкие. Легкие, они не фиксированы в грудной клетке, чтобы там они скользили, легкое расширяется, сжимается. Так осуществляется акт дыхания. И вот когда запущенный злокачественный процесс, опухолевые клетки, они приводят к тому, что в результате воспаления жидкость начинает скапливаться внутри полости, и она вот это вот легкое поддавливает. И вот когда Екатерина бежала, эта жидкость, она как бы хлюпала внутри, и легкое вот так вот колебало немножко. Дальше я пошла к платному онкологу, потому что по ОМС это все было бы очень долго. Я пошла в нашу клинику, в хорошую, к онкологу, торакальному хирургу. И он мне рассказал, в чем дело и что с этим делать. И план у нас был такой, что я после Нового года, так как это декабрь был, ложусь в больницу, мне делают операцию по склеиванию легкого и плевры, чтобы жидкость не накапливалась, потому что у меня копилась жидкость из-за опухоли. И в этой операции также взяли ткани для биопсии, чтобы потом исследовать уже подробнее, что это за вид рака, исследовать на мутации. Вот, это было в середине января уже, когда я точно знала, какой диагноз. Как только я узнала, что у меня рак, у меня сразу покатилось вниз самочувствие. Абсолютно быстро, каждый день все хуже и хуже. Мне еще часто врачи говорили, как вы вообще с такими данными живете? И я понимаю, что пока ты не знаешь, что у тебя диагноз, ты живешь свою обычную жизнь. Как только ты на бумажке видишь, что вы больной, то вы автоматически превращаетесь в больного. Меня взяли биопсию, и потом была гистология, которая показала, что в плевре это вторичный у меня очаг, а в легком первичный очаг. Это уже считается 4-й стадией. Хотя я задавала вопросы своему хирургу, что может быть удалить это легкое и плевру. Он сказал, что уже нет смысла в этом. Сказали, скорее всего, это будет химиотерапия. Я уже начала даже парики себе высматривать, зная последствия. Но одна знакомая, моя бывшая клиентка, которая тоже пережила через диагноз у мужа подобный, она сказала, что мне обязательно нужно сделать тест ИГХ на мутации. Я взяла ткани свои из больницы и через знакомых передала в лабораторию. И в этой лаборатории уже обнаружилась мутация ROS1, а для ROS1 химиотерапия не
эффективно. Там лечение таргетом. Опухоль на первое время было около 3-5 сантиметров, и во время лечения таргетом за 4 месяца она уменьшилась в 2 раза. И я тогда очень обрадовалась, я подумала, что я буду исключением из правил, резистентность у меня не наступит, а этот таргет уберет опухоль полностью. Но еще через несколько месяцев следующее исследование КТ показало, что опухоль остановилась, она больше не уменьшается, а потом еще через несколько месяцев она уже начала снова расти. То есть таргет – это лечение временное, оно не исцеляет, оно на какое-то время продолжает жизнь. У кого-то больше, у кого-то меньше. Рак легкого, он достаточно хорошо хирургически лечится. Но его коварство, опять-таки, заключается в том, что он выявляется на поздней стадии. Большинство ранних стадий рака легкого хирургически можно убрать. Даже порой это сохранные операции, торакоскопические, то есть через минимальные разрезы убирается только небольшой фрагмент легкого, и болезнь отступает. При начальной стадии рака легкого вероятность выздороветь от 80 до 90%. На поздней стадии рака легкого вероятность выздороветь 5%. Крайне агрессивный рак – это причина смерти номер 1 у мужчин от онкологических заболеваний и примерно 5-я причина смерти у женщин. Для онколога ИГХ – это иммуногистохимическое исследование. То есть у нас есть микроскопия, да, гистологическое исследование, когда под микроскопом врач-гистолог рассматривает опухолевую клетку. Следующий уровень развития технологий позволил нам не просто посмотреть на эту клетку, но и понять, какие вещества есть на поверхности этой клетки. Вот такой белок есть вот такой рецептор. То есть это составление биологического портрета опухоли. Мы не начинаем лечение, пока нет результатов иммуногистохимического исследования. Потому что на сегодняшний день есть уже большой спектр противоопухолевых препаратов, воздействие которых основывается как раз на вот этих белковых молекулах. Деление клеток в нашем организме устроено очень сложным путем. Есть целые каскады таких белков, которые взаимосвязаны друг с другом, которые запускают сигнальные пути. Приходит какой-то сигнал клетки к росту. Эта клетка, она сразу не верит этому сигналу. Она сначала пытается его проверить через один белок, второй, третий, четвертый, пятый. И вот если здесь все сошлось воедино, тогда клетка получает сигнал к росту. Но бывает так, что в этом каскаде какой-то из сигнальных белков оказывается мутированным. Происходит либо врожденная мутация, либо приобретенная мутация. И вот этот белок, он представляет из себя такой переключатель, так скажем. Если сигнал какой-то недостоверный приходил, переключатель чик и выключает его, и не дает дальше сигналу идти, то мутирующий переключатель, он все время залипает, и этот сигнал все время проходит. Клетка начинает бесконтрольно делиться. То есть, если бы он был не мутирующий, механизмы регуляции клетки, скажем, поняли, что какая-то проблема. Не бывает такого, что такое большое количество сигналов к делению проходит. Произошло бы выключение клетки из деления. То есть, она бы просто погибла, макрофаги пришли и ее убили. И появляется группа препаратов, которые воздействуют на вот этот вот мутирующий белок, переключая его обратно, то есть выключая его из жизнедеятельности. Так вот, собственно говоря, таргетная терапия и работает. Около 8 месяцев я чувствовала себя абсолютно здоровым человеком. За исключением некоторых побочных моментов. Это изжога у меня была, диарея. Но это быстро проходило. И мне хотелось еще дальше на кризотинибе жить, так скажем, но врачи сказали, что все, нужно что-то дальше менять, потому что уже препарат не работает. У меня в местном онкодиспансере посоветовали делать химиотерапию, потому что больше таргетов у нас не было в Екатеринбурге. Но я знала, что есть еще таргет, который в России я могу получить и на нем еще протянуть. Я нашла информацию про таргет лорлатиниб. Его закупают Москва и Санкт-Петербург для своих жителей. Я прописалась в Санкт-Петербурге и стала лечиться в Напалково. Я стала по рецепту льготному получать этот таргет. И еще примерно так же 8-9 месяцев я была на этом препарате. У второго препарата была другая побочка, поправилась за 2 недели, по-моему, на 12 килограмм. Потом еще больше, до 20 килограмм я поправилась. Висцеллярный жир там растет, повышается холестерин. Но буквально через час я почувствовала эффект, потому что за этот месяц без препаратов
я жила на обезболивающих. Некоторые люди могут на нем и 7, и 9 лет жить. Но с моей мутацией почему-то получается не очень удачно все. Мы видим, что у Екатерины долгое время таргетный препарат помогал, а потом он перестал помогать. Почему это происходит? Потому что опухоль, она привыкает, как микробы привыкают к антибиотику. Потому что все это, жизнь. И если бы было, знаете, такое какое-то лекарственное вещество, которое бы все уничтожало, наверное, мы бы уже все умерли. Но жизнь, она такая, что она все время пытается найти какой-то выход. И опухолевая клетка в этом плане, она так и действует. Она привыкает к этому препарату и потом в определенный момент начинает расти. И поэтому мы видим, когда даем таргетный препарат, у Екатерины резко уменьшается объем опухоли и размер опухоли сокращается. Потом выходит на плато, и потом опухоль уже наращивает свой объем, уже мутировавших клеток, которые привыкли к этому виду лечения. И размер опухоли снова начинает увеличиваться, и появляются метастазы. Когда у меня перестал работать мой второй таргет, я приняла решение жить для себя. Я думала, сейчас я разрешу себе эту свободу, и все изменится. Я приняла решение переехать на море, оставить детей папе, встречать, рассветы и закаты. Я начиталась про разные альтернативные способы. Самое известное это у нас ивермектин и мебендазол. Весь интернет пестрил этими видео с Мелом Гибсоном. Я купила себе все эти таблеточки и поехала в Сочи. Это ветеринарные препараты для животных, антипаразитарные. Якобы они должны убить раковую опухоль. Я принимала их 2,5 месяца, не принимая свое лечение, потому что оно уже не работало. Еще надо было придерживаться определенной диеты, кето-диеты, то есть безуглеводной диеты, где у тебя жиры в основном. Мне было очень плохо от этого лечения, от этой диеты. Даже в какой-то момент мне пришлось вызвать скорую, потому что у меня уменьшился сахар в крови. Начала читать книги про «Возлюби свою болезнь». Начала делать медитации с мыслями о том, что с каждым днем я становлюсь все здоровее и здоровее, что раковые клетки уходят. И мне даже казалось на какой-то момент, что я чувствую себя лучше и лучше. Но когда пришло время КТ-исследования, которое показало, что у меня там добавились новые очаги и метастазы, моя жизнь просто рухнула. И я просто тогда потеряла снова ориентиры, во что мне верить, как мне добиться исцеления. Пару месяцев я просто лежала в депрессии. Относительно какой-то альтернативной медицины, относительно БАДов или инвермектина для лечения опухоли, я, наверное, ничего нового здесь не скажу. Нет никаких доказательств того, что это будет эффективно. Есть стандартные подходы для лечения онкологии. Они включают стандартные препараты лекарственной терапии. БАДы, инвермектин, крысиный яд, керосин, чага и другие молекулы, они не показали своей эффективности. Не потому, что кто-то хочет скрыть, просто потому, что это бесполезно. Просто бесполезная трата времени. А время в онкологии имеет ключевое значение. Давайте напомним историю с ивермектином. Я записывал даже целое видео, посвященное этому препарату. Появились некие исследования, которые якобы показали эффективность этого препарата. Он стоит дешево, поэтому фармкомпаниям невыгодно продвигать этот препарат, а на самом деле он очень эффективен. Вот просто представьте, насколько много денег каждое государство тратит для сохранения здоровья своих граждан. Не только потому, что государство любит своих граждан, а потому что граждане — это люди, которые создают само государство, экономику. Если вдруг фармкомпаниям невыгодно какой-то препарат дешевый продвигать, то представьте, как это выгодно было государству. И они бы просто съели любую фармкомпанию, которая не хочет дать им это лекарство, потому что они понимают, какое огромное количество денег затрачивается на лечение онкологии. Законы рынка работают по-своему. Нельзя заставить рынок работать против доходности, против выгоды. Конечно же, я задумывалась о причине своего диагноза. Даже если эта мутация клетки произошла, то на нее что-то повлияло.
И тогда я стала собирать анализ своей прошлой жизни. Я вспомнила, что год назад у меня был ковид. До этого у меня был развод и сильное эмоциональное потрясение. И я думаю, что вот это все наложилось друг на друга. Стресс, плохой иммунитет после болезни затяжной и недообследование после ковида. Я еще тогда пожалела, что я после ковида не сделала КТ ни разу. Я со многими общаюсь, с женщинами, которые в диагнозе, и они говорят, что рак – это болезнь хороших жен. Ну и тех людей, которые скрывают свои чувства. То есть я была таким человеком, который думает больше о комфорте других. Вот у меня даже сейчас слезы начинаются, потому что я понимаю, что это такая мое больное место. Я всегда была оптимистичным человеком, ребенком, тренером. И все хотели быть со мной рядом, потому что от меня веяло энергией. Мне всегда все говорили: ты такая улыбчивая, с тобой так легко. Но под этим всем скрывалась боль, слезы и страдания. Вот. И эта болезнь заставила меня посмотреть внутрь себя, разрешить себе чувствовать то, что я чувствую. Связи между ковид-инфекцией и раком легкого на данный момент времени нет никакой, неизвестной взаимосвязи, но есть одна интересная связь. Мы знаем, началась пандемия COVID-19, количество выполненных компьютерных томограмм легкого в мире возросло в десятки раз. И выявляемость ранних стадий рака легкого сразу возросла тоже многократно, потому что искали ковид, искали специфические изменения на легких и находили ранние стадии, промежуточные стадии, запущенные стадии рака легкого в том числе. Эмоциональный мир, он, конечно, сильно в онкологию вплетен, но все-таки я всегда говорю женщинам, нашим пациенткам, которые пытаются найти объяснение злокачественного роста в том, что что-то здесь в психологическом мире не сложилось, как у Екатерина говорит, что она всю жизнь хотела быть для всех хорошей, скрывала свои эмоции, и вот это могло потенциально привести к появлению опухоли. Нет, не могло. Вот эта конструкция, она позволяет человеку для себя объяснить. Мы же не знаем в большинстве случаев, почему рак возникает. Тем более, человек не курил, здоровый образ жизни. Дорогие женщины, если вы не курите, не надо обвинять себя в том, что вдруг возник рак легкого. Вы ни в чем не виноваты. Виноваты гены, поломки генов и несовершенство человеческого организма в принципе. Родители и сестра, я их попросила тоже взять себя в руки, чтобы я за них не переживала. Сильные духом они были при этом, при всем. То есть, безусловно, мы плакали вместе какое-то время, но это было не так часто, а чаще всего мы бодрились, так сказать. А детям я сказала сразу, как я вышла после больницы, потому что они долгое время жили с папой, и я должна была им объяснить причину, почему так. И я им рассказала, что у меня болезнь, от которой сложно выздороветь, и что я могу умереть, так скажем, в любой момент. И я стараюсь быть с ними честной с самого начала. И я думаю, что это важно, что дети должны адаптироваться, нежели когда я бы 10 лет скрывала, грубо говоря, а потом резко меня не стало. А так мы с дочкой перед сном часто обсуждаем, что она будет делать и думать, когда меня не станет, как мы будем с ней общаться, когда меня не станет. И вот эти разговоры между нами, они и меня делают более свободной в этом диагнозе, и их. Дочь плакала и обнимала меня. Мальчики были более сдержаны. Но периодически, когда мы об этом говорим и обсуждаем, мы снова тоже можем и поплакать, и молча пообниматься. Ну спой голосом что-то, пожалуйста. То, что ты пел внизу про какого-то школьника. Мои белые локоны падают на плечи, сердце истоптано, время не лечит. Весь из-за вечной ванной лежу на спине. Знаешь, я хочу умереть во сне.
В данный момент дети со мной живут только по выходным. Папа с ними занимается школьной деятельностью, возит на кружки, потому что у меня мало сил. А в выходные ко мне приезжает сестра с мамой, они мне помогают по дому, помогают мне с детьми. А когда я написала бывшему мужу, конечно же, он был потрясен. Он был очень расстроен. И он всячески меня поддерживает, когда мне нужна любая помощь, в том числе финансовая или с детьми. Поэтому я не переживаю, что будет с моими детьми после моей смерти. Я знаю, что у них хороший, ответственный папа, который им подарит и любовь, и заботу, и за их будущее я не переживаю. Способы профилактики рака легкого, они достаточно понятны. 95% связано с курением. Значит, основной способ профилактики – не курить. Вытяжка на кухне, не работаем на асбестовых производствах. Если работаем, то используем средства защиты от того, чтобы ничего не попадало внутрь. Профилактически делаем рентген легких, профилактически делаем КТ легких. Это единственный способ найти это образование на ранней стадии. Я уже не говорю о том, что когда появляются какие-то симптомы, типа постоянно хронического кашля, боли, одышки, затруднения дыхания, это уже стопроцентный сигнал тревоги. Надо идти к врачу, надо идти к терапевту, надо идти к пульмонологу и проводить диагностику. Если человек курит, например, да, обязательно нужно раз в год делать КТ легких. Если человек не курит, в большинстве случаев достаточно рентгена легких. И когда закончилось действие лорлатиниба, мне в Питере предложили химиотерапию. Но это лечение у меня тоже не сработало. Оно оказалось неэффективным, стала расти опухоль, и у меня метастазы по всему телу, вплоть до костей, в разных местах, брюшной полости. Боли стали адские, жуткие. Больше не было надежды на то, что я буду жить дальше. Ко мне стали приезжать паллиативная служба, врач, медсестра и психолог. Я, кстати, очень удивилась, что по ОМС приезжают такие специалисты, хорошие, добрые, тактичные. Они мне ставили гормоны в уколах, чтобы меня не тошнило, и обезболивающие. Это наркотические препараты, да. Боли у меня больше нет, у меня хороший сон, средний аппетит. И они приезжали каждый день, и когда врач с медсестрой уходили, со мной оставалась психолог, и мы тоже с ней беседовали. Наши разговоры часто склонялись к тому, что мои дни, так сказать, скоро закончатся. То есть я на финишной прямой, лечения нет, и вот метастазы растут. Я настолько с этим смирилась, что мы обсуждали мои похороны. Психолог мне так задавал вопрос: вы уже решили, как будете выглядеть в свой последний день? Кстати, после того, как я поняла, что больше самообманом и всякими медитациями я заниматься не буду, я приняла решение жить здесь и сейчас с тем, что у меня есть. То есть максимально реалистичной. И когда я отдалась болезни, так сказать, все, я больная, я умираю. Мне так стало хорошо, я настолько расслабилась. Я думаю, ну все, обезболивающие работают, у меня ничего не болит. Я смотрю сериалы, читаю книги, встречаюсь с детьми, с родственниками. И просто живу тем, что есть. Это такой классный навык, не желать чего-то большего, не заглядывать в завтрашний день. И ничего не страшно. Действительно, если есть мутации сигнальных каскадов, в этом случае стандартная лекарственная терапия, она будет в меньшей степени работоспособна, чем у той группы людей, у которых нет этой мутации. И в этом случае применяются таргетные препараты, иногда в комбинации с химиотерапией, для того, чтобы выключить этот сигнальный путь и перевести эту клетку, так скажем, в обычную опухолевую, не мутирующую, чтобы на нее уже смогла подействовать химиотерапия. То есть это достаточно сложный процесс, ведь опухоль, она тоже не стабильна. Опухоль, она тоже меняется. Химиотерапия, например, не действует на опухолевые клетки, которые на момент получения химиотерапии не делятся. Бывает такое, что часть клеток опухоли, она в спящем состоянии находится. И сколько бы мы химиотерапии ни дали, она просто не будет действовать, потому что клетка закрыта для деления, для получения химиопрепарата извне. Если заболевание
прогрессирует, а официальная медицина не может дать человеку что-то, все уже использовали. Что может предложить медицина? Она может предложить хоспис. Это учреждение, которое занимается тяжелейшими стадиями, из которых нет уже другого выхода, кроме как смерть. И хоспис обеспечивает противоболевую терапию, поддерживающую терапию, для того, чтобы сделать так, чтобы человек не мучился каждый день от последствия развития опухоли. Когда я стала, так сказать, доверять реальности, доверять Вселенной, жить здесь и сейчас, я просто поняла, что нужно двигаться по течению. Что это просто как мысль прилетела мне в голову. А что, если что-то есть еще, о чем я не знаю? И я пошла к платному онкологу у нас в Екатеринбурге, к одному из лучшему, у которого я уже была раньше. И он сказал, есть вот кабазантинип, он вообще для другой мутации, но недавно прошли исследования в Китае, которые показали, что этот таргет действует на РОС1, на ту мутацию, которая у меня есть. Сейчас начала пить новый таргет, сделала новую биопсию, и мы послали эту ткань на исследование в Германию, чтобы уже качественно и четко определить и мутацию, и найти вот лучшее средство. На это исследование Foundation мне насобирали деньги мои подписчики. Я открыла сбор впервые за 3 года на лечение, и мы буквально за сутки насобирали более 400 тысяч. Этот таргет я принимаю месяц, улучшения пошли примерно через неделю. Когда я стала чувствовать улучшение, я решила отменить сильнодействующие обезболивающие средства самостоятельно. Я даже не подумала, что у меня возникнут с этими проблемы. И в этот день, я помню, я отклеила пластырь наркотический, и к вечеру у меня началась ломка. Бросала то в жар, то в холод. Потом я ощутила, что мои конечности, они меня не слушаются, они как будто лишние. Я стала читать в интернете, что, оказывается, нужно только под наблюдением врача это делать, маленькими дозами отменять, и еще с помощью каких-то других препаратов. Я не смогла доспать эту ночь, когда я отклеила пластырь, и я просто приклеила новый. Я снова вошла, получается, сейчас в этот режим, когда мне хорошо, и ломки нет, и ничего не болит, и потихонечку уменьшать дозу, очень постепенно, очень медленно. И в какой-то момент по щелчку все изменилось. В плане того, что я собиралась, значит, уже платье на похороны готовить, а тут у меня какие-то новые таргеты, исследования. Вот. Я подумала, ну ладно, если Вселенная, ты мне это даешь, то я это беру. Но опять же, я уже ничего не боюсь. Если это не сработает, то я уже знаю, как себя в этом всем ощущать. Здравствуйте, меня зовут Катя. У меня рак легкого 4 стадии. Fuck you! Рак легкого 4 стадии, я говорю. Hey, you welcome my life. Пожалуй, нет ничего, о чем бы я жалела на данном этапе своей жизни. Я, в принципе, никогда не жалела. А сейчас я даже счастлива от того, что вот моя история такая. Потому что такая, какая я сейчас, я такой никогда не была. И мне кажется, я достигла очень большого уровня для самой себя в развитии, в духовном, в душевном. И я не побоюсь этого слова, что я счастлива, максимально счастлива с тем, что у меня есть. За время периода в диагнозе у меня было очень много разных мыслей по поводу веры. В больнице я ни во что не верила, я страдала от того, что у меня нет никакой веры. Потом у меня был другой момент, а сейчас я пришла к тому, что я все-таки верю в то, что есть. Даже не верю, я знаю, что есть оно что-то у нас в воздухе. Энергия, кто-то называет Богом, кто-то называет Вселенной, сила, как угодно. То есть я верю, что все не зря, что что-то есть. Я верю в души, в мир душ и все, что там выше. Верю в бесконечность души. И, возможно, это тоже дает очень мне много силы, вот эту вот свободу так спокойно размышлять со своей смертельной болезнью, что умрет тело, а душа-то она у меня ого-го. Вопросы
смерти, они со времен зарождения человечества всех волнуют. С одной стороны, это страшно, когда онкология забирает чью-то жизнь. Но с другой стороны, ведь мы забываем о том, что наша жизнь в принципе конечна. Екатерине 39 лет. Сегодня этот возраст, он считается молодым. Но еще 200 лет назад это уже был серьезный возраст зрелого человека. То есть у нас у всех есть определенный лимит. И наша жизнь, она всегда чем-то ограничена. Болезнью, несчастным случаем, стихийным бедствием, нелепой случайностью какой-то. Моя позиция такая, что как бы это сложно не было, не надо демонизировать онкологию, разбирая конкретный случай онкологического заболевания. Наша смерть и наш уход, и моя смерть, она тоже с чем-то будет связана. Для меня самый лучший момент принятия заболевания и принятия своего ухода – это ощущение того, что твоя жизнь не заканчивается на земном пути. А как человек будет себе представлять вот свой дальнейший путь, либо жизнь энергии в космосе, либо перерождение в последующих поколениях, а можно представлять проще, что у нас есть дети, и они являются вот той самой нашей следующей генерацией души и тела. Это мы, по крайней мере, можем проверить, если сравним ДНК нас и наших детей. Наша ДНК переходит дальше. Поэтому здесь каждый может выбрать ту концепцию, которая ему ближе.